Здравствуйте, уважаемые садоводы и огородники! Редко какой огородник, у которого есть пусть даже небольшой клочок земли, не сажает кабачки. Кабачки щедры на урожай, и они полезны для сердечно-сосудистой системы, потому что в них много калия. Как я подкармливаю кабачки перед цветением? Вот посмотрите, как они хорошо начали сейчас цвести и образуют уже маленькие плоды. Перед цветением я подкармливала кабачки древесной золой. Древесную золу брала один стакан и растворяла в 10 литрах воды. Давала постоять примерно сутки-двое и потом поливала кабачки под корень. Древесная зола содержит много микро- и макроэлементов в легко доступной форме для растений, в том числе и для кабачков. Можно древесную золу рассыпать вокруг кустов кабачков и при рыхлении вместе с землей перемешать, после этого полить. Кабачки я подкармливала золой, когда у них выросло 4-5 настоящих листочков. После подкормки золой они очень быстро пошли в рост. Сейчас, когда у них появились цветы и маленькие плоды, я подкормила их крапивным настоем и дрожжами. Дрожжами не в прямом смысле пекарскими дрожжами, а настаивала корочки хлеба, которые остаются всегда от обеда. Вот их настаивала. Брать нужно на ведро 10-литровое, объем хлеба примерно буханку. Все это настаивается несколько дней, когда уже вода даже немножко закислится от хлеба. И вот подкармливала, брала на 10-литровое ведро, сначала выливала ковшик крапивного настоя и ковшик дрожжевого хлебного настоя и доливала до 10 литров воды. Ковшик у меня примерно 0,8-0,9 литра, обыкновенный ковшик. Поливала кабачки под корень. Дрожжевые грибки, которые есть в хлебном настое, они служат катализаторами процессов разложения органических веществ в почве, создают для роста благоприятную среду микрофлоры. В продукте содержатся белки, витамины, минералы и аминокислоты. А крапивный настой очень богат тоже микроэлементами. Сейчас многие считают, что крапивный настой, это скорее всего и на самом деле так, заменяет настой коровяка. Судя по эффекту, который бывает после полива крапивным настоем, я тоже считаю, что это заменяет коровяк. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал.